Good morning. Ohayo gozaimasu. 안녕하십니까? Today, which language should I use? This morning. Какой язык мне сегодня использовать? So Mr. Mito already declared I must use Korean, right? I have no choice. Поскольку мистер Мит уже провозгласил сегодня, что я должен говорить по-корейски, у меня нет выбора. So those who don't understand the Korean may be not so happy, right? Может быть, те, кто не понимает по-корейски, не очень счастливы, да? How about Jack Holly? You're happy or not? Вы счастливы по этому поводу или нет? You should study Korean, right? You should study Korean, also Russian. Вы должны изучать корейский язык, также русский. So in order to give you stimulation to learn Korean, I will speak in Korean. Поэтому, чтобы стимулировать вас к изучению корейского языка, я буду говорить по-корейски. 만나 뵙게 돼서 반갑습니다. Прежде всего, я очень рад вас видеть. 오늘 저를 처음 보는 사람 한번 손들어 보세요. Поднимите, пожалуйста, руки те, кто впервые видит доктора Сока сегодня. 반갑습니다. Я очень рад вас видеть. 오늘 말씀하는 내용을 새로 오신 분들이 이해를 할지 잘 모르겠습니다. Не знаю, поймут ли те, кто недавно на наших службах, содержание моей сегодняшней речи. 미스터 미드, 새로운 사람들 전부 우리 식구입니까? Мистер Мито, все ли новые братья и сестры, которые здесь присутствуют, являются членами нашей церкви? 이렇게 참 부모님께서 모든 민족의 장벽을 허물고 국가의 장벽을 허물고 하나의 세계, 하나님 중심한 하나의 민족, 하나의 혈통, 하나의 국가, 하나의 세계를 여기 위해서 오셨습니다. Истинные родители пришли на эту землю, и у них нет концепции национальности, они превосходят границы национальности стран, они пришли для того, чтобы построить единый мир, центром которого является Бог. 하나님 앞에는, 참 부모님 앞에는 흑인, 백인, 황인이 없고 다 색깔이 똑같아요. И перед лицом Бога, перед истинными родителями нет понятия расы, нет чернокожих людей, нет людей желтой расы или белой расы. Мы все одного цвета. 그리고 하나님 앞에는 미국 사람, 러시아 사람, 혹은 한국 사람, 일본 사람이 없습니다. 다 똑같은 형제 자매예요. Также перед лицом Бога нет смысла говорить о своей национальности. Будь мы американцами, русскими, корейцами, японцами, мы все принадлежим к одной национальности. Все братья и сестры. 그래서 요즘에 참 부모님께서 우리에게 말씀해 주신 중요한 내용이 뭐냐면은 지금부터 우리는 나는 일본 사람이다, 혹은 러시아 사람이다, 혹은 미국 사람이다 그런 말을 하지 말고 하나님 앞에 형제 자매다. 나는 형제 자매. 우리는 형제 자매요, 식구요. 그 다음에는 축복받은 가정들은 축복 가정이다. 러시아에서 온 축복 가정, 식구다. 일본에서 온 식구다. 미국에서 온 식구다. 그런 말을 해야 되겠습니다. Вот в последнее время отец говорил о том, что нам нельзя подчеркивать свою национальную принадлежность. Не нужно говорить, что я японец, я русский, я американец. Но мы должны подчеркивать то, что мы являемся членами одной семьи, братьями и сестрами.
И лишь тогда мы можем сказать, что я являюсь членом нашей семьи, я являюсь членом благословенной семьи, который приехал, скажем, из России или из Японии. 아시겠습니까? Понятно вам? 참 부모님께서 우리에게 새로운 생명과 새로운 사랑과 새로운 혈통을 이념해 주시고 하나의 민족, 하나의 축복 가정을 중심한 하나의 민족 나가서 하나의 세계를 이루기 위해서 말하자면 세계 평화를 이루기 위해서 오신 분이 참 부모님이십니다. Истинные родители дают нам новую любовь, новый вид любви, дают нам новую жизнь, приносят на эту землю новый род, новое родословие. И они пришли для того, чтобы построить единый мир, подобно единой нации, центром которого будут благословенные семьи. 모든 인류가 모든 민족과 종교와 문화의 장벽을 넘어서가지고 하나님을 중심한 하나의 가정, 대가족 사회, 하나님 중심한 하나의 대가족 사회, 하나의 가족과 같은 그런 세계를 이루기 위해 오신 분이 참 부모님이시고 하나님의 복귀 섭리의 목적도 하나님 중심한 하나의 가족과 같은 식구와 같은 그런 세계, 대가족 사회를 이루기 위해서 하나님도 그동안 수고를 해오신 것입니다. Цель прихода истинных родителей заключается в том, чтобы разрушить все барьеры, которые существуют между людьми, будь то национальные барьеры, расовые барьеры, религиозные барьеры, чтобы построить единый мир, то есть общество, которое по своей структуре напоминает единую семью. И это же является конечной целью Божьего проведения и восстановления, создать такое общество, которое подобно одной единой семье. 불행하게도 인류 역사는 전쟁의 역사였습니다. 여러 가지 갈등, 인종의 갈등, 종교의 갈등, 문화의 갈등, 여러 가지 갈등으로 말미암아서 서로 싸워온 전쟁의 역사가 바로 인류의 비극의 역사였습니다. К сожалению, нашу историю, историю человечества мы можем назвать историей войн, потому что вся она создана сплошь из конфликтов и противоречий на самой разной почве. Религиозные конфликты, национальные конфликты, конфликты за территорию и так далее. 지금 이 시간에도 세계 도처에서 전쟁과 투쟁이 벌어져 있고 여러분이 목격했다시피 최근에 큰 비극적인 사건도 벌어졌습니다. Даже сейчас, в настоящее время, конфликты и войны продолжаются. Как вы знаете, совсем недавно произошел очень трагический инцидент. 이것은 바로 모든 인류가 서로 하나님 중심한 형제 자매인 것을 잊어버리고 서로 원수시하고 서로 적으로 생각하고 서로 싸우고 있는 그런 비참한 입장인 것입니다. Это является отражением того печального факта, что мы, люди, забыли о нашей кровной связи, о том, что все мы являемся братьями и сестрами. Поэтому мы питаем вражду друг к отношению друга, мы считаем друг друга врагами. Это трагический факт. 이러한 모든 인종과 종족과 혹은 모든 종교와 문화의 모든 갈등을 해소하기 위해서는 인류의 참부모님 오셔야 돼요. 참부모님을 통해 가지고 우리 모든 인간들은 서로가 형제 자매라는 것을 확실히 알 수가 있는 것입니다. И вот для того, чтобы люди смогли осознать то, что они все связаны друг с другом узами братских и сестринских отношений, необходимо, чтобы на эту землю пришли истинные родители. 인류는 부모를 잃어버린 고와 같은 입장에서 부모가 없기 때문에 서로 형제 자매라는 것을 잊어버리고 서로 싸우고 투쟁하고 있는 것입니다. Все человечество подобно семье детей, которые потеряли своих родителей, как сироты. Именно поэтому они не понимают, что они являются братьями и сестрами друг другу, поэтому они продолжают сражаться друг с другом и убивать друг друга. 참 부모님 오심으로써 모든 인간들은 서로 하나의 부모 앞에 형제 자매라는 것을 확실히 알 수가 있음으로써 서로 하나의 식구가 되고 하나의 형제 자매가 되고 하나의 가족이 되어가지고 모든 갈등을 해소하고 평화를 유지할 수가 있는 것입니다. И наступление полного мира возможно только тогда, когда все люди осознают себя братьями и сестрами, осознают себя членами одной семьи. Но это возможно только тогда, когда появятся истинные родители. Только в присутствии истинных родителей люди могут прийти к такому осознанию. 참 부모님은
러시아인의 참부모일 뿐 아니고 미국 사람의 참부모 혹은 아랍 사람의 참부모, 기독교 참부모, 이슬람 참부모, 유교권 혹은 불교권의 참부모인 것입니다. Поэтому истинный родитель является истинными родителями и как для русских, так и для американцев. Как для христиан, так и для представителей исламской или иудейской религии. 벌써 영계에서는 모든 종교의 도주들이 예수님을 비롯해가지고 혹은 석가모니, 공자, 마호메트들이 전부 참부모님 앞에 축복을 받았습니다. Как кто-то из вас уже знает, в духовном мире основатели великих мировых религий, включая таких людей, как Иисус, Мохаммед, Будда и другие, уже получили благословение от истинных родителей. 여러분들 새로 들어온 식구 여러분들 참부모님을 이제 알고 참부모님을 중심해서 하나의 식구가 되고 하나의 가족이 되고 참부모님이 땅에 오심을 우리가 만천하에 선포하고 알려줘야 할 그런 책임과 사명인 것입니다. Поэтому те из вас, братья и сестры, которые совсем недавно пришли в нашу семью, вы должны очень четко отдавать себе отчет в том, кто такие истинные родители. И ваша миссия фактически свидетельствовать или распространять весть об истинных родителях по всему миру. 참부모님께서는 1920년에 한국 땅에 태어나셨어요. А истинный отец родился в Корее в 1920 году. 제2차 대전을 중심해가지고 그 당시에 하늘은 벌써 기독교와 기독교 국가를 미국과 영국과 프랑스를 중심하는 기독교 국가를 예비해 놓으셨습니다. И как раз к моменту окончания Второй мировой войны Бог своим провидением уже подготовил христианские страны, центром которых являлись Америка, Великобритания и Франция, для того, чтобы они смогли принять Мессию. 준비한 기독교와 기독교 국가들이 기독교인들이 참부모님을 받아들였다면은 1945년 한국이 해방하자마자 7년 내에 참부모님은 세계적인 모든 섭리를 마칠 수 있는 그러한 하늘의 준비와 모든 예비가 있었던 것입니다. И поэтому, если бы те, кто были приготовлены, выполнили свою ответственность, смогли бы принять истинных родителей, то уже в 1945 году, сразу же после освобождения Кореи, отец мог начать выполнять свой изначальный план, и в течение 7 лет он смог бы его завершить. 마치 2000년 전에 오신 예수님을 준비한 유대교와 이스라엘 민족이 받아들이지 못함으로써 예수님은 십자가에 돌아가셨듯이 참부모님은 준비한 기독교와 기독교 국가가 맞아들이지 못함으로써 지옥 미창부터 섭리를 출발하셨습니다. Но произошло то же самое, что произошло во времена Иисуса, когда иудеи, которые были приготовлены принять Его, не выполнили свою ответственность, поэтому Иисусу пришлось пойти на крест. Таким же образом, поскольку приготовленные христиане не смогли принять истинных родителей, Отцу пришлось начинать свой путь с самого дна, с самого низа. 참부모님은 일생을 통해서 감옥을 6번이나 드나드시면서 지옥 미창에서 8단계 탕감노정을 종행으로 8단계 탕감노정을 치러오셨습니다. Вот именно поэтому объясняется, что отцу пришлось сталкиваться с страданиями, трудностями на протяжении всей своей жизни. За свою жизнь он 6 раз побывал в тюремном заключении и прошел по пути восстановления, который проходил через 8 различных стадий. 참부모님은 90년에 모스크바 대회를 하시면서 필요하다면 나는 소련 땅에 가가지고 또 한 번 감옥에 들어갈 그런 용의와 각오가 있노라고 그렇게 말씀하셨습니다. В 90-м году, перед тем, как истинный отец приехал в Россию, он заявил, что если необходимо, я готов еще раз идти в тюрьму в Советском Союзе. 그러한 참부모님께서 89년 8월 30일에 가지고 8정식을 통해 가지고 8단계 종행으로 종격으로는 종의종으로부터 종의종으로부터 혹은 서자, 양자 혹은 참다운 자녀 입장, 어머니 입장, 아버지 입장, 하나님 단계까지 8단계 모든 탕감노정을 끝마치고 횡적으로는 개인적으로부터 종족, 민족, 국가, 세계, 천주에 이르기까지 하나님 단계까지 8단계 횡적인 섭리의 모든 내용들을 탕감 묵게 하신 연후의 8정식을 거행하셨습니다. 31 августа 1989 года истинный отец в ознаменование своих внутренних побед на каждом из таких вот духовных уровней восстановления провел особенную церемонию, так называемую церемонию 8 стадий.
через который он провозгласил, что в процессе восстановления он одержал победу на каждой из 8 стадий, начиная с стадии слуги-слуг, слуги, приемного сына, пасынка, родного сына, матери, отца и Бога. И это 8 вертикальных стадий. Также на каждую из 8 горизонтальных стадий, начиная с стадии личности, семьи, рода и так далее, до стадии мира, вселенной и Бога. 그 다음에는 92년에 3만상 축복을 통해 가지고 장자권을 복귀하시고 95년에 36만상 축복을 통해 가지고 분호권을 복귀하시고 97년에 360만상 축복을 통해 가지고 하늘의 왕권을 당감 복귀하셨습니다. В последующие годы, посредством церемонии благословения, которую я проводил, он восстанавливал право первородства, право родительской власти, право царской власти небес. Именно церемония благословения 92 года, 30 тысяч пар, восстановила право первородства, 360 тысяч пар в 95 году восстановила право родительства, и благословение 36 миллионов пар в 97 году восстановило право царя. 그런 기반 위에서 97년 7월 7일 음력으로 7월 7일 7시 7분 7초를 기해가지고 참부모님 77세의 7, 8절 하나님 천지모모 천주 안식권 이를 선포하셨습니다. На основе таких внутренних побед Истинный Отец 7 июля по лунному календарю 1997 года, в этом году как раз ему исполнилось 77 лет, провел церемонию так называемую 8 семерок, или по-другому церемонию провозглашения сферы вселенской субботы для родителей небес и земли. 하나님과 참부모의 승리의 기반 위에서 모든 탄감복교의 승리 기대 위에서 장자권, 부모권, 왕권을 복귀하셔가지고 완전히 책임과 사명을 완성한 그런 도전을 위해서 천지 부모님이 이제 안식할 수 있는 그런 도전과 기반을 설정하신 날이 바로 97년 음력 7월 7일 천지 부모 천주 안식권 선포하는 것입니다. Таким образом, Истинный Отец провозгласил, что на основании тех духовных побед, которые истинные родители одержали в процессе восстановления искупления, вот на этом основании родители полностью выполнили свою миссию. И теперь они открыли или создали сферу, где они могут спокойно пребывать в мире, в покое, сферу вселенской субботы. 그런 도전에서 참부모님은 영계에 수많은 영인들을 축복하셨습니다. На этом основании родители смогли дать благословение множеству людей, обитающих в духовном мире. 사례의 성인을 비롯해가지고 수억 쌍의 지역에 있는 원수까지도 구원하셔가지고 축복을 해주셨습니다. Они дали благословение людям, множеству людей, миллионам, сотням миллионов людей, начиная с таких великих личностей, как 4 великих святых основателей главных мировых религий, и кончая даже людьми, которые находятся в аду. Фактически они дали благословение. 그런 기반 위에서 이제 사탄이 갈 곳이 없어요. 그래서 누시엘이 참 부모님께 찾아와가지고 개인적으로 찾아와가지고 참부모 앞에 무릎 꿇고 엎드려서 굴복한 그러한 루시엘의 항복한 그런 그 날이 바로 99년 3월 21일 아메리카 호텔, 남미의 판타나르에 있는 아메리카 호텔 14호에 루시엘이 참부모님께 찾아와가지고 굴복한 그런 역사적인 선사적인 사건이 있었습니다. Благодаря такому основанию созданным истинными родителями, фактически у сатаны, у падшего архангела Люцифера не оставалось места, куда он мог бы идти. Поэтому в такой безвыходной ситуации он мог только добровольно подчиниться Богу и истинным родителям. Это произошло 21 марта 1999 года. Отец провозгласил об этом историческом событии в Южной Америке, в Пантанале, в гостинице «Американо». 그런 연후에 2000년 9월 24일 기해가지고 3시대 대전환 사회기대 입적 통일 축복식, 그동안의 축복은 모든 가정들이 하늘의 시민권이 된 하늘에 등록해가지고 하늘의 시민권으로 등록하는 그러한 사회기대 입적, 하늘에 입적하는 통일 축복식이 그런 축복식이 출발하게 된 것입니다. Следующим важным провиденциальным событием, которое провели исторители, была особенная церемония благословения и регистрации 4 престольного основания в Царстве Небесном на стыке или на переходе 3 эпох, которое было проведено 24 сентября 1999 года. 그 다음에는
바로 그 다음 달에 10월 13일을 기해 가지고 영육 해방식, 영계와 육계를 완전히 해방시키고 영계의 모든 종교권을 통일시키는 그런 식을 거행하셨습니다. Простите, это произошло в 2000 году. В том же 2000 году, 14 октября, прошла еще одна важная церемония объединения духовного и физического мира, также объединения различных религиозных сфер в самом духовном мире. 처음 오신 분들은 무슨 말인지 알겠습니까? Те, кто пришли сегодня первый раз, вы понимаете вообще, о чем идет речь? 알겠어요? Вам понятно? Who said yes? Кто сказал да? 그런 기반에서 2001년 1월 13일 바로 2001년은 새로운 천년을 향한 3000년을 향한 새로운 천년의 새로운 세계의 첫 해인 2001년 1월 13일 1월은 첫 달이죠. 한 해의 첫 달이고 13일 12수 야곱의 12아들 예수님의 12제자 1년에 12달이 있듯이 12수는 굉장히 중요한 숫자입니다. 여기에 중심수 한 수까지 합해가지고 13수 1월 13일 기해가지고 하나님 왕권 주기식을 선포하셨습니다. Вот все эти духовные победы стали предысторией еще для одного очень важного события, которое произошло 13 января 2001 года. Этот год является первым годом 21 века и первым годом третьего тысячелетия. Даже число 13 имеет значение, как вы знаете, оно часто час в Библии, скажем, у Иисуса было 12 учеников, у Иакова было 12 детей, плюс еще одна единица, которая символизирует центр. Так вот, 13 января 2001 года была проведена церемония Божьей коронации. 타락으로 말미암아서 이 세상은 사탄 중심은 사탄 주관권의 세상이었습니다. Из-за того, что человек совершил грехопадение, весь мир фактически попал под сферу владычества сатаны. 성서에 보면은 사탄은 세상의 임금이다 얘기했습니다. Даже Библия называет сатану князем мира сего. 이제부터는 하나님 중심한 하나님 왕권 하나님을 왕으로 모시는 하나님 주권의 세계가 출발하는 그 출발 시점이 바로 하나님 왕권 주기신 것입니다. И вот эта вот церемония коронации Бога стала отправной точкой новой эпохи, когда владычество над всем миром, над всей вселенной должно принадлежать Богу, когда люди должны теперь почитать Бога как царя. 하나님에게는 가장 경사로운 가장 기쁜 날이 바로 하나님 왕권 주기식의 날입니다. В этом смысле день, когда была проведена эта церемония, стал самым счастливым днем в истории Божьего проведения. 하나님이 이 세계를 창조했지만 인간의 타락으로 말미암아서 사탄이 이 세상을 주관하고 하나님은 이 세상을 쫓겨나는 그러한 서글픈 신세가 되었던 것입니다. Уделом великого Бога был воистину печален, потому что место царя, царский трон, на котором он должен владычествовать этим миром, был занят не по праву сатаной. 하나님은 절대의원 불변의 하나님이시고 하나님의 권한은 전체 전반 전권 전능의 권한을 가지신 하나님께서 사탄이 이 세상을 주관함으로 말미암아서 하나님은 영어의 몸, 감옥에 갇힌 그런 신세가 되신 것입니다. Несмотря на то, что Бог является абсолютным, вечным, уникальным, неизменным, и Его власть должна быть всеобъемлющей, всесильной, всепроникающей, но из-за грехопадения фактически он попал в положение узника, заключенного в темнице. 그런 하나님께서 하나님 왕권 주기식을 기해 가지고 감옥에서 해방되신 그런 입장에서 하나님의 전권, 전반, 전능, 전체의 권한을 행사하는 그러한 때가 바로 도래하게 된 것입니다. И вот как раз эта церемония коронации Бога фактически знаменовала день освобождения для Бога, когда было провозглашено о трансцендентности, имманентности, всесильности и всемогуществе Бога. 그렇기 때문에 하나님 왕권 주기식은 하나님 섭리에서 가장 기쁜 경사의 날이고 또한 참 부모님의 가장 위대한 참 업적을 이룬 그 날이 바로 하나님 왕권 주기식의 날인 것입니다. Именно поэтому мы говорим об этом дне проведения церемонии коронации Бога, как о самом радостном дне в Божьей истории восстановления, и об этой церемонии как о самом великом свершении истинных родителей. 사탄 중심한 주관권의 시대가 완전히 지나가고 새로운 하나님의 왕권이 시작하는 새로운 시대가 도래한 것입니다. Это событие знаменовало
то, что история владычества сатаны, история владычества зла миновала, и отныне наступает новая эпоха владычества Бога, владычества добра. 오늘 새로 이렇게 나를 보신 분들은 이런 하나님 왕권 주기식이 선포된 그 다음에 여러분들이 들어왔다는 게 우리 교회에 들어왔습니다. Здесь, среди тех, кто видит меня впервые, есть люди, которые пришли в нашу церковь уже после того, как была проведена эта церемония. 이 날을 선포하기까지 참 부모님께서는 일생을 피와 땀과 눈물의 길을 걸어오셨어요. Но проведению этой церемонии предшествовала целая жизнь истинных родителей, в ходе которой они проливали и пот, и слезы, и кровь. 슬픔과 고통과 한의 고비길을 거쳐오신 분이 바로 하나님이요 참 부모님이십니다. И путь, по которому шли и Бог, и Смотрители, был путем очень непростым, путем, проходящим через горные перевалы, путем страданий. 그러한 하나님과 참 부모님 피와 땀과 눈물의 그런 터전위에서 여러분들 새로 여기 들어오신 분들 이러한 참 새로운 시대에 들어온 여러분들은 얼마나 복되고 얼마나 참 하나님의 축복과 사랑이 크다는 것을 절감해야 되겠습니다. И вот поэтому вы должны очень четко представлять себе, что основанием того, что вы могли прийти сюда, является такая жизнь, просто в поту, в слезах и в крови. Поэтому вы должны понимать, насколько благословенно ваше положение и тоже чувствовать благодарность Богу за это. 우리 여기 모든 식구들은 다 같이 우리는 지금 새로운 시대에 살고 있다는 그런 자각을 해야 하는 것입니다. Всем братьям и сестрам, всем членам нашей семьи необходимо обрести новое понимание о том, что мы живем с вами в новую эпоху. 바로 하나님 왕권 주기시 선포된 금년도 2001년 새로운 세기 천년을 향한 첫해 새로운 세기의 첫해 하나님 왕권 주기시 선포한 첫해 새로운 시대에 살고 있다는 그런 자각을 우리가 확실히 해야 되는 것입니다. Нам обязательно необходимо то понимание, что даже год, в котором мы сейчас живем, первый год 21 века, является отправной точкой совершенно новой эпохи, эпохи владычества Бога, владычества добра. 하나님이 전체 전반 전권 전능의 권한이 행사할 수 있는 그런 때가 되었고 또한 영계의 수많은 영인들 선조들이 협조할 수 있는 그런 때가 된 것입니다. Наступила эпоха, когда Бог может непосредственно проявлять свою трансцендентность, имманентность, всемогущество и всесильность. И когда миллионы людей, получивших благословение в духовном мире, могут непосредственно помогать нам, влиять на то, что происходит здесь на земле. 근데 왜 아직도 하나님의 전체 정권 전반의 권한이 행사되지 못하고 최근에 본 것 같이 이런 많은 그런 비극적인 그러한 사건이 일어났느냐? 이것이 심각한 문제인 것입니다. Однако, несмотря на то, что мы говорим, что вот такая великая эпоха, когда Бог может проявить свое всесилие, почему же мы видим, что до сих пор реальность нашей жизни остаются очень трагические события порой? 비록 루시엘이 참부모한테 굴복했고 모든 사대 성인들의 축복과 영육계 통일직을 거행했고만은 그 잔당들이 사탄 밑에 있는 잔당들이 아직도 하나님 앞에 발을 들고 루시엘이 하나님 앞에 굴복한 것을 거기에 불만을 갖고 지금도 사탄의 악의 세력을 충동하고 하나님의 반대를 들고 있는 것입니다. Мы должны понимать, что несмотря на то, что великие святые в духовном мире, множество людей получили благословение, несмотря на то, что сам Люцифер подчинился Богу и своим родителям, остается еще множество людей, которые раньше были его приспешниками. 이런 때 우리들이 축복의 중심 가정으로서 제4차 남권 시대의 새로운 완성된 아담과 헤어로서 책임을 다한다면 하나님의 전권 전반 전능 전체의 권한이 행사할 수 있을 텐데 바로 우리는 아직도 구시대의 구태의연한 습관성에 젖어가지고 하나님의 상대가 되지 못하고 하나님의 전권 전능 전반의 권한이 일으킬 수 있는 그런 대상자가 못된 그러한 불행한 아직도 비참한 입장에 있는 것이 바로 우리들 각자인 것입니다. И вот эти личности в духовном мире, эти злые духи, они продолжают свою деятельность здесь на земле. И тоже наша реальность является отражением этого. Несмотря на то, что мы являемся новыми благословенными семьями, мы говорим центральными благословенными семьями, находящимися в положении новых Адама и Евы, по сути дела людьми, которые должны проявить это всемогущество Бога. Бог до сих пор не может через нас явить это свое всемогущество, потому что у нас остается много привычек наших, привязанностей, склонностей
прошлой старой эпохи. 그래서 참부모님께서 지난 7월 전 세계 지도자를 모아놓고 제주도에서 14일 수련을 하면서 수련 개회식 때 혹은 폐회식 때 하신 그 말씀이 뭐냐면은 바로 나를 참나를 찾자. 개회식 때는 나는 결단해야겠다. 결단. 마지막 날에는 참나를 찾자. 나에 대해서 강조를 하셨습니다. В прошлом месяце историки на устойчивой Чеджудо в Корее проводили особенный двухнедельный семинар для лидеров нашего движения со всего мира. И самым главным содержанием их послания ко всем лидерам было следующее, что мы должны обрести свое истинное «Я», мы должны разобраться в себе самих прежде всего. Поэтому даже проповедь истинного Отца носила такое название, что «Я должен обрести решимость». 하나님과 참부모는 승리하셨고 하나님 왕권 주기시 선포됐건만은 문제는 바로 나 자신인 것입니다. Несмотря на то, что было сделано провозглашение церемонии коронации Бога, все равно проблема заключается именно во мне, в каждом из нас. 탄감복기는 바로 나를 찾는 게 나를 참다운 나를 찾는 것입니다. Сам процесс восстановления искуплением – это процесс нахождения своего истинного «Я», своей истинной сущности. 참다운 내가 되고 참다운 상대를 찾아가지고 참다운 가정을 이루는 것이 복귀 성례의 목적인 것입니다. Цель проведения восстановления заключается в том, чтобы обрести свою истинную личность, восстановить себя. 근데 나 자신 돌아볼 때 하나님과 참부모님 입장에서 볼 때는 나는 아직도 타락의 찌꺼기가 남겨있고 타락의 냄새가 풍풍 풍기는 하나님이 코를 막을 수밖에 없는 냄새가 더러운 냄새가 풍풍 풍기는 나 자신들인 것입니다. И только на этом основании мы уже можем говорить о создании истинной семьи и истинного общества. Но если посмотреть на нас глазами Бога, к сожалению, в каждом из нас остается еще очень много осадков, мусора, наших падших природ, наших падших привычек. Поэтому можно сказать, что образно выражаясь, мы издаем дурной запах. Когда Бог смотрит на нас, Он чувствует вонь, ему приходится затыкать свой нос. 아직도 사탄적인 나쁜 습관의 때에 물드는 아주 더러운 옷을 입은 더러운 그런 모습이 바로 나 자신들의 모습인 것입니다. Вот эти вот наши дурные привычки, наши падшие природы, наш эгоизм можно уподобить грязной одежде, которую мы с вами до сих пор носим. 마치 물로 말하면 흙탕물이에요, 흙탕물. 완전히 깨끗한 물이 돼가지고 마실 수 있는 그런 물이 되어야 할 텐데도 불구하고 아직도 흙탕물인 입장이 우리의 각자, 여러분 각자의 모습이 바로 흙탕물인가 마찬가지입니다. Мы должны быть как чистая питьевая родниковая вода. Вместо этого образ каждого нас можно сравнить с водой, которая замутнена осадками, илом. 흙탕물은 정수기를 통해 가지고 여러 번 걸러가지고 그런 과정을 거쳐가지고 깨끗한 물이 될 수 있는 것입니다. И поэтому нам необходимо пройти через процесс очищения, фильтрации, чтобы стать настоящей чистой родниковой водой. 그래서 중요한 것이 무엇이냐? 나는 아직도 타락의 본성이 있고 그다음에 습관성이 배어있는 그런 더러운 나이니 그러한 모든 타락의 본성을 갖고 있는 나를 완전히 부정하는 그러한 첫째 부정의 도리가 부정을 해야 하는 그런 나라는 것을 자각해야 되는 것입니다. Поэтому мы должны понять, что важнейшей задачей для каждого из нас является прежде всего осознать все падшие, все грязные элементы, которые внутри нас сохраняются. Поэтому неизбежно нам необходимо идти по пути самоотречения, чтобы избавиться от этих негативных, эгоистичных элементов внутри себя. 나를 완전히 부정해가지고 하나님이여 나를 빚어주시옵소서, 새로 빚어주시옵소서. 그럴 수 있는 내가 되어야 하는 것입니다. Наш душевный настрой должен быть таким, что я готов отрекаться от себя. Боже, пожалуйста, слепи нового меня, мое новое я. 새로 들어오신 분이나 오래된 시간에 마치 똑같은 게. Это относится как к братьям и сестрам, которые недавно вошли в наше движение, так к тем уже, кто давно находится в движении. 그 다음에 나를 볼 때는 아직도 나의 마음과 몸이 싸우고 있어요. 마음과 몸이 싸우고 있어요. Если посмотреть на нашу ежедневную реальность, до сих пор наша душа и тело сражаются друг с другом. 여기서 마음은 하늘의 본성과 양심의 도를 말하는 것입니다. 우리의 본심과 양심은 하나님의 뜻을 향해서 위에서 살라고 가르치지만은 우리의 몸은 나 자신을 위해서 살라. 여러 가지 육적인 욕망, 정욕이라든지 혹은 여러 가지 사적인 욕망을 추구하는 그런 것이 나의 몸뚱아리인 것입니다.
Здесь под словом душа я понимаю нашу изначальную душу, которая всегда стремится к небесам, или нашу совесть. До сих пор мы не можем следовать нашей совести. Очень много физических желаний у нас преобладает, или просто эгоистичных желаний, делать что-то для себя самих. 마음은 공적이요 몸은 사적이니 여기서 마음이 완전히 몸을 굴복할 수 있는 그러한 내가 되어야만이 나의 몸과 마음이 하나가 될 수 있는 것입니다. Только если мы научимся следовать велению нашей души, желания, которые всегда направлены на общее благо, когда мы сможем подчинить свое тело, которое стремится к моему личному благу, только тогда мы сможем достичь такого единства между нашими душой и телом. 가장 심각한 싸움이 제1차, 제2차, 제3차 되는 줄 아니요 내 마음과 내 몸뚱아리 속에 내 자체 속에 있는 마음과 몸의 싸움이 가장 심각하고 가장 어려운 싸움인 것입니다. Самая серьезная, самая страшная война — это не Первая, Вторая или Третья мировая война, но это та борьба, которая до сих пор продолжается между нашими душой и телом. 이렇게 몸과 마음이 하나가 돼가지고 그 다음에는 하나님과 참부모님의 생명과 사랑과 혈통이 완전히 뿌리를 박아가지고 완전히 하나님과 참부모님과 완전히 하나가 되어야 하는 것입니다. Так вот, достигнув такого единства между душой и телом, нам необходимо пустить корни в истинную любовь, жизнь и род Бога и истинных родителей, стать едиными с Богом и истинными родителями. 우리는 축복을 통해 가지고 하나님의 생명과 사랑과 혈통의 인연을 맺었지만 아직도 완전히 거리가 먼 그런 입장에 있는 것입니다. Несмотря на то, что через благословение мы были привиты к роду Бога и истинных родителей, до сих пор между Богом и истинными родителями и нами сохраняется дистанция. 다시 한번 나를 재점검해 가지고 하나님의 생명과 사랑과 혈통에 완전히 깊이 들어가지고 뿌리를 같이 해가지고 완전히 결탁해 가지고 일심일체가 되어야 하는 것이 나의 책임과 사명인 것입니다. Поэтому до сих пор можно сказать, что наша ответственность, наша миссия состоит в том, чтобы внимательно исследовать себя, изучить себя и вновь приложить свои усилия, чтобы привить себя, пустить свои корни в любовь, жизнь и род Бога и истинных родителей. 그러기 위해서는 우리는 하나님과 참부모님 앞에 절대 신앙, 절대 사랑, 절대 복종을 해야 하는 것입니다. Вот именно для этого нам и необходимо практиковать абсолютную веру, абсолютную любовь и абсолютное послушание Богу и истинным родителям. 심각한 문제. Это очень серьезная проблема. 가장 문제는 모든 나 자체의 비극적인 요소, 모든 가정의 문제, 세계의 문제는 바로 나로부터 출발하는 것입니다. Можно сказать, что все проблемы, будь то проблемы семьи или какие-то серьезные мировые проблемы, они начинаются с проблемы внутри меня, внутри человека. 이 세계의 모든 그 비극적인 여러 가지 사건들을 바로 나로부터 출발합니다. Трагические события, которые сейчас разворачиваются в мире, тоже, можно сказать, корнями сами, они уходят внутрь человеческой личности. 그렇기 때문에 우리는 하나님 왕권 즉위식에서 확실히 알고 그 다음에는 가정 맹세를 통해 가지고 하나님의 대신자가 되고 하나님 앞에 효자, 효녀, 그 다음에 충신, 성자, 성의 도를 다하는 그러한 삶을 생활 가운데 실천을 해야 되는 것입니다. Так вот, для того, чтобы устранить проблему, нам необходимо понимать значение церемонии коронации Бога. Кроме того, практикуя обет семьи, который у нас есть, мы должны стать истинными, почтенными сыновьями и дочерьми Бога, стать истинными патриотами, стать святыми и святыми сыновьями и дочерьми небес. 그 다음에 중요한 것이 금년의 표가 뭡니까? 금년의 표가 뭐예요? Кроме того, еще очень важная вещь. Девиз этого года. Какого девиз этого года? Very good, perfect. Хорошо, совершенствовали изучение. 해방된 천지부모와 해방된 자녀가 일심일체가 되어 참 사랑의 속성인 절대유일 영원 불변의 뜻을 완성하소서. 이것이 표예요. Это как это звучит по-корейски, по-русски. Пусть освобожденные родители неба и земли и их дети единой душой 해방된 вместе, 천지부모와 일심일체 완전히 하나. вместе исполнят волю истинной любви и субъектны по своей природе. 여기에는 물도 들어갈 수 없고 공기도 들어갈 수 없을 정도로 완전히 밀착해 있는 것입니다. Абсолютно уникальная изменная вещь. Здесь фигурирует слово единой душой и телом. То есть это единство должно быть таким, что даже вода или воздух не могут проникнуть в какую-то щель между. 그래야만 우리가 축복의 중심 가정이 되고 그래야만 우리가 제4차 아담이 되고 제4차 해와가 될 수가 있는 것입니다. Только достигнув такого единства, мы можем называть себя Адамами или Евами четвертой сферы, или центральными благословенными семьями.
참 부모님께서 우리에게 축복의 중심 가정으로서 하나님 앞에 보고하는 그러한 고난을 주셨습니다. Истинные родители нам в эту эпоху четвертого Адама дали право докладывать непосредственно от себя Богу. 예, 나의 이름으로 기도하는 그런 때가 됐어요. 기도하는 게 아니고 보고하는 그런 생활인 것입니다. Поэтому мы с вами стали молиться во имя свое. Даже мы теперь называем не молитва, а доклад или отчет. 이것은 바로 우리가 생활 가운데 하나님과 참을 모시고 참 부모님이 기뻐할 수 있는 그런 실적을 거둠으로써 우리가 하나님 앞에 보고하는 그런 생활을 해야 하는 것입니다. То есть наша жизнь должна являться выражением почтительности Богу, к истинным родителям. И поэтому всякие плоды своих трудов мы преподносим Богу в таком нашем отчете. 그러므로서 우리는 나의 책임을 축복 가정으로서의 책임을 우리가 자각을 해야 하는 것입니다. Поэтому все мы должны как следует представлять себе свою ответственность как благословенных семей. 가장 중요한 것이 하나님과 참부모님과 완전히 하나가 되는 게 종적으로 그 다음에는 나로서 하나님과 참부모님과 하나가 되고 대신자가 됨으로써 우리는 나의 책임을 항상 느끼고 책임과 사명을 다하는 내가 되어야 하는 것입니다. Самое первое, самое важное в нашей жизни, это то, чтобы мы смогли построить эту вертикальную связь с Богом и с истинными родителями. И всегда в нашей жизни мы были полны осознанием нашей миссии, нашей ответственности, чтобы мы смогли действовать всегда как представители Бога и истинных родителей. 나의 책임은 뭡니까? 책임은 바로 하나님의 뜻을 완성하셔서 하나님의 뜻을 완성해 드리는 것이 나의 책임인 것입니다. И моя ответственность в том заключается, чтобы выполнить волю Бога. 하나님의 뜻은 하나님 조국을 정착시키는 게 이 땅에 하나님이 조국을 정착시키는 게 Нам необходимо построить на этой земле родину Бога. 하나님의 뜻은 이 러시아가 하나님의 나라가 되는 것이 하나님의 뜻인 것입니다. Воля Божья для России заключается в том, чтобы здесь в России построить Царство Небесное. 러시아가 하나님 나라가 되고 중국이 하나님 나라가 되고 한국이 하나님 나라가 되고 미국이 하나님 나라가 되면은 세계는 하나님 세계가 되는 것입니다. Если Россия станет Божьей страной, если Китай станет Божьей страной, Корея, Америка станут Божьими странами, то весь мир станет Божьим миром. 이 세계가 하나님 말의 하나의 나라가 되는 거예요. 이 세계가. Весь этот мир должен стать единой страной Бога. 모든 인류가 형제 자매가 되는 것입니다. И тогда все человечество станет, естественно, братьями и 그렇기 때문에 сестрами. 하나님 앞에는 러시아 혹은 중국 사람, 일본 사람, 한국 사람, 미국 사람이 없는 것입니다. 다 똑같은 형제 자매예요. Еще раз, нет смысла перед лицом Бога говорить о своей принадлежности к русской нации или китайской нации, к американской нации. Все являются братьями и сестрами. 이 나라를 하나님 나라로 만들기 위해서는 첫째는 우리는 종족적 메시아의 사명을 다해야 하는 것입니다. Для того, чтобы сделать эту страну Божьей страной, нам прежде всего необходимо выполнить свою ответственность как родовых мессий. 여러분 종족 160명 내지 180명을 전도해야 되는 거예요. 180 가정. Для этого каждому из нас необходимо восстановить от 160 до 그러면 160 семей. 여러분들은 2세들입니다. 2세들. 세컨 제너레이션 2세들로서 여러분은 카프에 속해 있는 거예요. Поскольку вы являетесь молодыми людьми, которых мы называем второе поколение, вы ведете свою деятельность, допустим, в рамках молодежной организации КАП. 카프로서 2세를 전도하는 거예요. 2세. 그는 대학가에서 160명 내지 180명을 전도해가지고 축복에 이끄는 것이 여러분들의 사명과 책임인 것입니다. Поэтому наша ответственность как молодых людей нести это послание именно молодым людям студенческого возраста. Поэтому мы должны развивать свою деятельность в университетских городках и тоже таким образом выставить от 160 до 180 молодых людей, каждый из нас. 그런 책임을 다함으로써 이 나라가 하나님의 조국이 될 수가 있는 것입니다. Выполнив такую ответственность, своим выполнением этой ответственности мы сможем сделать эту страну страной Божьей. 우리 각자는 이제부터는 하나님과 참부모님에 의존하는 그러한 사람이 되지 않고 마치 덜 익은 열매는 말이에요. 나무에 붙어가지고 항상 영양을 빨아먹고 자라는 거예요. 우리는 완성된 열매가 돼야 돼요. 완성된 열매. Кроме того, в эту эпоху мы не должны всегда только зависеть от истинных родителей. Не годится, если мы всегда будем тянуть от них соки, но мы должны стать совершенными, зрелыми плодами. 완성된 열매가 돼가지고 우리는 하늘의 씨앗이 돼가 열매 속에 그 씨앗이 있죠. 씨앗이 돼가지고 사방에 나가가지고 씨앗으로서 땅속 깊이 박혀가지고 새로운 싹을 트고 새로운 가지와 줄기를 만들어가지고 나가서 아름다운 열매를 다시 우리가 맺히는 것은 우리의 사명과 책임인 것입니다.
Это означает, что мы должны стать как бы независимыми, автономными людьми, то есть стать небесными семенами, чтобы куда мы ни отправились, мы можем прыгнуть глубоко в землю и там пустить новые ростки, пустить корень, вырасти в дерево и нести прекрасные плоды. Такова наша миссия с вами. 씨앗이 땅속 깊이 박아가지고 새로운 나무가 씨앗에서 새로운 싹을 트고 새로운 나무가 되기 위해서는 씨앗은 죽어 없어져야 돼요. Для того, чтобы из дерева мог появиться новый росток, для того, чтобы могло вырасти дерево, этому семени необходимо фактически умереть, уничтожить себя, уйти глубоко в землю и полностью отдать себя для того, чтобы новое дерево появилось. 그렇기 때문에 하나님의 조국을 정착시키고 천국 건설을 하기 위해서 우리는 죽을 그런 각오를 하고 나가야 되는 것입니다. Поэтому каждому из нас необходима такая решимость. Я готов полностью отдать себя, даже готов отдать свою жизнь, для того, чтобы построить на этой земле истинная Родина Бога. 일생을 죽을 각오를 하고 감옥에 6번이나 드나들으시면서 뜻을 개척해 오셨습니다. Истинные родители смогли выполнить Божью волю именно потому, что они шли по всей своей жизни с такой решимостью жизни и смерти. И для них не было проблем то, что им приходилось идти в тюрьму. 하나님 왕권 주기식을 거행하신 이후에 2월 중순부터 4월 초까지 미국 전역을 50개 주를 52일 동안 순회하시면서 52개 도시에서 공식적인 하늘의 말씀을 선포하는 그런 선포대회를 거행하셨습니다. Как вы знаете, после проведения церемонии коронации Бога, Истинный Отец провел турне, когда он за 52 дня выступил в 52 городах, провозглашая Слово Бога перед общественностью. 미국 역사상 50개 주를 50개 주 52개 도시를 52일 동안 순회한 사람이 없어요. 매일같이 새로운 도시에서 참부모님은 새로운 주에서 새로운 도시에서 말씀을 선포하셨습니다. В истории Америки не было такого, чтобы кто-то проводил турне, когда он за 52 дня объездил 50 штатов и выступал в 52 городах. 참 아버님은 지금 젊은 분이 아니에요. 연세가 80이 넘으셨습니다. 그러나 젊은 사람 못지않게 생명을 각오하고 뜻들에 앞장서서 싸우시는 분이 바로 참 부모님이십니다. А ведь вы знаете, что если отец уже не молодой человек, и для него подобного рода предприятия фактически требует решимости или готовности умереть. 참 부모님께서는 끝날에는 나중된 자가 처음 되고 처음 된 자가 나중된다고 말씀하셨어요. Отец в последнее время очень любит говорить то, что первые станут последними, последние станут первыми. 끝날에는 오른쪽이 왼쪽 되고 왼쪽이 오른쪽 된다고 말씀하셨어요. Или в последние дни правые станут левыми, левые станут правыми. 행군을 하는데 제일 마지막 사람이 말이에요. 뒤로 돌아 하면 맨 첫 번째가 되는 것입니다. Когда войско марширует вперед и раздается команда кругом, то те, кто были самыми последними, становятся во главе ряда. 이 러시아가 하나님의 섭리의 마지막으로 공산주의를 중심해서 마지막 그런 입장에 있었지만은 이제 새로운 이러한 섭리 시대에 하나님 왕권주의식을 올려드린 이후에 새로운 시대에 섭리의 최첨단의 소비를 바라시는 것이 하나님과 천국의 뜻인 것입니다. Россию можно было назвать страной, плетущейся в хвосте Божьего провидения, когда она была коммунистической страной. Но поэтому наступает сейчас новая эпоха, когда мы можем стать самой первой передовой страной в Божьем провидении. И в этом заключается надежда Бога. 하나님께서 참부모님께서는 공산주의 이세들은 전부 하나님과 참부모님께 속한다고 말씀하셨어요. Коммунистическая система фактически рухнула благодаря тем условиям, которые были созданы истинным родителям. 여러분들 전부 젊은 사람들이 하나님과 참부모님 앞에 앞장서가지고 최일선에서 서가지고 하나님과 참부모님의 대신자로서 챔피언으로서 앞으로 이 러시아의 하나님 조국을 정착시키고 나가서 여러분들은 이제 한국에도 가고 북한도 가고 그래가지고 남북통일도 이바지하고 세계 방방곡곡에 미국도 가고 일본도 가고 앞으로 우리 일본에도 보낼 거예요. 우리 소련 학생을 러시아 학생들 젊은 청년들 앞으로 아프리카 남미 세계에 가가지고 하나님 중심한 참사랑을 중심한 하나님 말씀을 선포하는 하나님 조국 정착에 앞장설 것을 바라시는 것이 하나님과 참부모님의 소원인 것입니다. Поэтому вы должны понимать, что духовно, с духовной точки зрения, вы выросли вот на таком основании, созданном истинными родителями. Поэтому вы должны стать чемпионами, борцами за дело Бога истинных родителей и привести в божеский свою страну. И после этого развеяться по всему свету. В Корею, в Южную, в Северную, в Японию, в Америку, в Южную Америку, в Африку, чтобы нести Слово Бога по всему миру.
참모님께는 러시아의 우리 젊은 청년한테 기대가 크십니다. Таким образом, у истинных родителей и у Бога очень большие ожидания от этой страны, молодых людей этой страны. 이세의 책임자신 현진님도 여러분에 대한 기대가 크신 것입니다. Так же, как вы знаете, Хёнджиним, который отвечает за второе поколение, возлагает очень большие надежды на наше 하나님과 поколение. 참모님과 현진님의 기대에 저버리지 않는 그러한 우리가 되기를 각오하고 결의하는 이한 시간이 되기를 바람하지 않습니다. Поэтому я надеюсь, что в этот час вы проникнетесь такой решимостью, ни в коем случае не разочаровать истинных родителей и Хёнджинима в их ожиданиях. 하나님의 조국을 건설하는 것이 쉽지 않은 거예요. Но построить Царство Божие воистину дело непростое. 세계무역센터가 붕괴 전에 많은 소방인들 혹은 경찰들이 들어가서 한 사람의 생명을 구하기 위해서 들어가가지고 비참하게 죽어갔습니다. 수많은 생명을 죽어갔습니다. Посмотрите, что произошло возле центра всемирной торговли в Нью-Йорке. Когда здание горело, несколько сотен людей, спасателей, пожарников рынулись туда в надежде спасти жизнь хотя бы одного человека. Но они трагически погибли, пожертвовав своей жизнью. 하나님의 조국 건설과 천국 건설의 여건인 것입니다. Тогда подумайте, что перед нами стоит задача восстановления или спасения целой страны. 그러기 위해서는 세계무역센터에 들어가가지고 많은 생명들을 구하기 위해서 들어간 그 이상의 희생과 봉사의 정신이 필요한 것입니다. Тогда в этом случае нам необходим более жертвенный дух, чем был у тех людей, которые ради спасения десятков или нескольких сотен жизней готовы были пожертвовать свои. 죽고자 하는 자는 살고 하는 자는 죽는다는 그런 말씀하셨어요. 죽기를 각오하고 나가지 않는 하나님의 뜻은 이루어질 수 없는 것입니다. В этом свете становятся понятны слова Иисуса, что желающий умереть будет жить, но желающий жить умрет, потому что волю Божию невозможно выполнить без такой решимости. 복귀 성리에서 가장 고생하신 분이 누구예요? 하나님이신 것입니다. Кто в истории Божьей не страдал больше всего? Сам Бог. 참 부모님께서는 하나님 이상으로 고생하겠다 그런 각오와 결의로서 일생을 살아오셨습니다. Отец всю свою жизнь провел с решимостью проходить через большие трудности даже, чем сам Бог. 우리 여러분은 젊은 사람들, 여러분들 보면 나도 젊은 기분이 들어요. 여기에 나이 좀 잡수신 분도 계시지만은 정신적으로 젊은 사람은 젊은 사람인 것입니다. Когда я вижу вас, когда я вижу ваши молодые лица, я тоже чувствую себя молодым человеком. 이가르상, 유아 젊은 사람이죠. Здесь даже вот есть молодежь преклонных лет, вроде мистера Гараша, тоже молодой человек. 이가르상, 유아 젊은 사람이에요, 늙은 사람이에요. Мистер Гараш, вы молодой человек или старый? Are you young or old person? Молодой. Physically old, but especially young. Right? Может, физически он и старый, но духовно он молодой. 여러분들 피가 끓는 젊은 사람들은 나는 참 부모님과 하나님 이상으로 고생하겠다 하는 각오와 결의를 가져야 합니다. Вы молодые люди, в вас должна играть кровь, вы должны иметь такую решимость. Я буду жить, и я готов пройти через даже большие трудности, чем Бог и истинные родители. 그러므로서 하나님의 효자요, 중신이요, 성인이요, 성자가 되겠다. 그러한 결의와 각오를 다짐하는 우리가 되어야 되겠습니다. И мы должны подтвердить себе, укрепить себе такую решимость, что я стану перед Божьим лицом почтительным сыном, истинным патриотом, святым и святым сыном небес. 특별히 새로 들어온 분들, 여러분들 В особенности я обращаюсь к тем, кто недавно пришел в наши ряды. 하나님 왕권 즉위식을 거행한 이후에 들어오신 여러분들을 진심으로 환영합니다. Я хочу искренне поприветствовать тех, кто пришел сюда к нам, в нашу семью, после того, как была проведена церемония коронации Бога. 새로운 세기, 새로운 새철을 출발하는 첫 해에 들어오신 여러분들을 진심으로 환영해 마지 않습니다. Я хочу искренне приветствовать вас, потому что вы первые люди, 그러나 여러분들 기억하십시오. 하나님 왕권 즉위식을 거행하기 위해서 하나님이 얼마나 배후에서 수고하셨다는 것을 기억하시고 참 부모님께서 일생을 피와 땀과 눈물을 흘려 나오셨던 것을 기억해 주시기 바랍니다. Вы пришли сюда первыми в эту новую эпоху, в новом тысячелетии. Я прошу вас всегда помнить о том основании, на которое вы пришли, какими слезами, потом и кровью оно создавалось. 또한 여러분 선배들이 얼마나 피와 땀과 눈물을 흘리면서 고생하시면서 이 뜻을 개척해 나왔다는 것을 기억하시고 마음 깊이 간직하시길 바라지 않습니다. Я прошу вас помнить, сколько трудов положили, сколько пота и слез пролили ваши старшие братья и сестры, для того, чтобы
проложить этот путь перед вами. 가정에서 부모는 자식이 부모보다 10배, 100배 더 낫기를 바라고 있습니다. Это естественное желание у родителей, чтобы их дети были даже в 10 или в 100 раз лучше, чем они сами. 참 부모님께서는 여러분들이 참 부모님보다 더 훌륭하기를 바라십니다. Поэтому естественно, что истинные родители желают, чтобы вы стали гораздо лучше, чем они. 진정한 형님은 동생이 형보다 더 잘 되기를 바랍니다. И ваши старшие братья и сестры желают, чтобы вы были лучше, чем они. 여러분들은 새로 들어온 입장에서 동생적인 입장에서 형님들보다 더 훌륭한 동생들이 되기를 바라지 않습니다. Поэтому, естественным образом, вы должны тоже стремиться выполнить такое желание ваших старших братьев и сестер и стать лучше, чем они. 우리 다 같이 가장 중요한 것은 마음과 몸이 완전히 하나가 되는 거예요. 마음과 몸이. Так, нашей первой задачей является достичь единства между нашими душой и телом. 그래서 하나님이 자랑하시고 하나님을 믿을 수 있는 나 자신이 되어야 하는 것입니다. И стать такими личностями, которым сам Бог не побоится доверять. 그 다음에는 우리 모든 축복 가정들, 여기 러시아 축복 가정 모든 식구들이 완전히 하나가 돼요. 완전히 하나가 돼요. Затем далее мы, как благословенные семьи, как члены нашей большой семьи здесь в России, должны достичь единства между собой. 여기에 모든 어떤 불평과 불만과 여러 가지 불일치가 있을 수 없는 것입니다. Нельзя жить, постоянно жалуясь таким чувством неудовлетворенности. 완전히 식구들이 완전히 하나가 되고 러시아 식구들 하나가 되고 여기에 미국에서 온 축복 가정, 미국인이 아니고 미국에서 온 축복 가정, 일본에서 온 식구, 일본에서 온 형제자매, 한국의 형제자매, 혹은 구라파의 형제자매가 다 있죠. 모든 형제자매가 완전히 하나님과 참 부모님 뜻을 중심 완전히 하나가 되고. Все братья и сестры, которые живут и работают в России, должны быть полностью едины друг с другом. Мы не можем называть себя американцами или японцами. Мы можем только сказать, что мы благословенная семья, приехавшая из Америки, или мы благословенная семья, приехавшая из Японии. 하나가 되면 사탄이 틈을 못하는 것입니다. Мы должны стать едиными, и центром этого единства должен быть Бог и истинный родитель. Тогда 완전히 하나가 ничего не сможет с нами 돼가지고 поделать. 그러면 우리는 하나님과 참 부모님과 완전히 일심일체가 돼. 완전히 하나님과 참 부모님과 완전히 하나가 돼. Мы должны, как в девизе этого года говорится, стать едиными с истинными родителями душой и телом. 그러면 하나님의 전체 전권 전반 전능의 권한이 이 땅에 임해가지고 이 러시아가 하나님의 조국이 될 수가 있는 것입니다. Когда мы создаем такие условия, когда трансцендентность Бога, Его имманентная сила, Его всемогущество могут свободно проявиться на этой земле, тогда эта страна сможет стать Божьей. 러시아가 하나님의 조국이 되고 이 동북 대륙이 하나님의 조국이 되고 나가서 전 세계가 하나님의 조국 그날까지 다 같이 완전히 하나가 돼가지고 뜻을 향해서 하나님 조국 건설을 향해서 우리가 총매진하는 우리가 되기를 바라지 않습니다. Наша страна Россия должна стать страной Бога. Далее наш северо-восточный континент, далее весь мир должны стать страной Бога. А до того дня нам с вами необходимо работать очень искренне, в полном единстве друг с другом. 그러한 결의와 각오를 다짐할 수 있는 사람 손 들어보세요. Я прошу тех из вас, у кого есть такая решимость, поднять ваши руки. 여러분을 위해 하나님의 축복과 사랑이 함께하기를 바라면서 오늘 말씀은 간단하게 새 식구들이 많이 왔기 때문에 말씀을 깊게 길게 하는 알아듣지 못해 그래서 내가 짤막하게 하는 거예요. 일부러 짤막. Я хотел бы вам пожелать огромного благословения и любви Божьей. И на этом закончить свою простую проповедь сегодня. Потому что я вижу, что здесь много молодых братьев и сестер, которым, может быть, сложно понять, если бы я говорил о чем-то более глубоком еще. 여러분들 공부만 해야 돼. 공부만 해라. Нам необходимо еще много узнать, многому научиться. 새로운 결의와 각오를 다짐해가지고 총매진 골기하는 우리가 됩시다. Поэтому давайте сейчас обретем такую решимость идти вперед. 다 같이 기도합시다. Давайте помолимся вместе. 사랑하는 하나님 아버지 존귀하신 참되님 유구한 역사 노정을 거치시면서 당신 앞에 배반하는 인간들을 그래도 버리지 못하시고 부자저인으로 지으신 천리 원칙이기 때문에 구원의 손길을 펼쳐오신 하나님 아버지 얼마나 수고가 많으셨습니까? 당신의 그 크신 사랑과 은사 앞에 깊은 감사를 드립니다. 이 땅 위에 참 부모님을 보내주심을 감사하고 이 땅에 찾아오신 부모님께서 준비한 기독교와 기독교 국가가 부모님을 받아들이지 못하고 반대함으로써
부모님 일생을 피와 땀과 눈물을 흘리시면서 탕감복귀의 처절한 고백길을 헤매 오셨사옵니다. 그 흘리신 피와 땀과 눈물이 얼마나 많으셨사옵고 심중의 그 한과 고통이 얼마나 크시옵니까. 감히 저희가 헤아릴 수 없는 그러한 부모님의 한과 그 고통을 알 수 없는 그러한 불충스러운 모습을 고백하지 않을 수 없습니다. 이러한 저희들을 부모님은 용서의 용서를 거듭해 주시고 항상 사랑으로서 어루만져 주시고 인도하여 주시었고 이끌어 주신 그 크신 은사와 사랑 앞에 감사를 드리오며 이제 저희들 새로운 시대를 맞이해서 새로운 내가 되어서 하나님과 참부모의 심령과 완전히 하나가 되고 일심일체가 되고 과거의 모든 나쁜 습관성을 벗어버리고 과거의 모든 때를 완전히 벗어버리고 나를 부정해서 마음과 몸이 완전히 하나가 되고 하나님의 혈통과 생명과 하나님의 생명에 완전히 깊은 뿌리를 박을 수 있는 저희가 되어 절대 사랑, 절대 복종, 절대 신앙으로서 일심일체가 될 수 있는 그러한 모습이 됨으로써 축복의 중심 가정이 되고 제4차 아담이 되고 해와 될 수 있는 나로서의 결의와 각오를 다짐하는 이 한 시간임을 당신 앞에 보고드리오니 기쁘게 받아 주시옵소서. 나로서 책임을 다하는 저희가 되야만 하겠습니다. 조국의 정착과 조국 하나님의 조국의 정착과 천국 것은 그 누구의 책임도 아니고 바로 나의 책임인 것을 자각하고 새로운 아버지 결의와 결단을 하는 이 한 시간임을 당신께서 기뻐 받아 주시옵소서. 특별히 러시아와 동북대륙에 대한 부모님의 소망과 기대가 큰 것을 알고 있사오니 저들이 책임을 다함으로써 하나님을 하나님께 기쁨의 신적을 드리고 참부모님 앞에 기쁨의 보고를 들을 수 있는 저희가 되어야만 하겠사옵나이다. 그러기 위해서는 첫째 저희 마음과 몸이 하나가 되고 모든 식구가 일심일체가 되고 한 몸 낸 그런 입장에서 하나님의 심령과 하나 됨으로써 하늘 앞에 효자, 성인, 충신, 성인, 성자의 도를 다하는 저희가 되게 인도하여 주셨고 그러한 결의와 각오를 다짐하는 이 안식이 되게 이끌어 주시옵소서. 참부모님 앞에 저희들이 완전히 심정적으로 하나가 되는 저희가 되어야만 하겠사오니 오늘 이 한 시간을 기해서 모든 식구들이 오래된 식구, 새 식구들 새로운 결의와 각오를 다짐함으로써 이제 하늘 앞에 큰 기쁨의 실적을 얻을 수 있는 저희가 되고 이 동북대륙이 되게 인도하여 주셨기를 간절히 바라고 원합니다. 참부모님 가정에 아버님의 크신 축복과 사랑 은혜가 함께하여 주셨고 참부모님 만수무강하심을 항상 지켜주셨고 축복하여 주셨기를 간절히 바라고 원할 때 이 모든 말씀 축복의 중심 가정 석준의 이름으로 감사하며 보고드리고 아뢰옵습니다. 아멘. Помолимся вместе, общей молитвой.